Ребятки, всем привет! И сегодня мы ждем костерчик. Мне кажется, чего-то не хватает. Чего же? Я знаю чего. Теперь все отлично. Теперь все готовы. Правда, мы уже начали разжигать. Ну что, пойдем посмотрим на костер. Вот он наш костерчик. Он уже тухнет. От бумажку. Бумажечку надо подкинуть. Пап, а почему бумага склеенная? Оторвать? Окей, ребятки. Смотрим. Блин. Нет. Сейчас, одну минутку. Вот моя палечка. Пошли. А бумажка уже и сгорела. Ну, пождем. Красиво. Ну, мы пока что подождем. Да, ребятки. Вот такой у меня участок. Вот мама. Вот папа. Угу. Так, смотрите. Я мистер Листик. Пошел ты на. Блин, не долетел. Нет, это такой. О, загорелось, видите? Вам не видно, наверное. О, горит, горит. Вот она, палочка моя, горит. Да, теперь пускай еще горит. Видите, я здесь начал. Внимание, в связи с чем-то мы делаем рекламную паузу. Вы хотите взрыхлить землю? Но у вас нету приспособлений. Что же делать? Вам поможет эта штучка. Отлично копает. Взрыхляет. Просто супер. Продается за 255 миллионов рублей. Рекламная пауза окончена. И опять надо листок подбавлять. Так, пукан пускай не горит у меня. Давай, отрывайся. Оторвался. А что здесь написано? Что-то. Бумажка. Ой. Давай. Оу. Эй. Да блин. Тушим. Потушили. Фу. Кидаем все. Не попала. Вот и господи. Посмотрите. Что это? Что это? Это папины документы. После того, как они посмотрели на костер. Замечательные документы. Вернее, это так надо держать. Ну и так сойдет. Офигеть. Блин.